Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Текстиль Эксперт. И сегодня я начинаю новый цикл передач, который будет посвящен химическим волокнам. Это будет достаточно, я думаю, много роликов, потому что мир химических волокон огромный. И прежде чем мы перейдем к каким-то специализированным вопросам, нам нужно начать с самых азов. Что же такое химические волокна и какие они бывают? Откуда они вообще взялись? На самом деле химические волокна появились сравнительно недавно, где-то, может быть, 170 лет назад появились первые патенты на химические волокна, и в первую очередь они были предназначены для того, чтобы заменить натуральные, так как натуральных волокон не хватало. А свое уже собственное значение в связи с их уникальными свойствами они получили сравнительно недавно, менее чем 100 лет назад. Где-то в 50-е годы 20 века стали появляться уникальные химические волокна, которые стали носителями тех свойств, которые не могли получить от натуральных волокон. Итак, первый патент на химическое волокно, это было волокно вискозное, был выдан в 1855 году профессору Алдемарсу, который получил волокно, нечто похожее на вискозу из раствора нитроцеллюлозы. А первое производство химических волокон, тоже оно было похоже на современное вискозное волокно, появилось в городе Безансоне во Франции, и это производство принадлежало графу де Шардоне. Потом производство стало развиваться более интенсивно. Где-то в 30-х годах 20 века появились синтетические волокна в Германии, затем в Америке. И на сегодняшний день во всех разных странах развито производство различных видов химических волокон. На сегодняшний день производство химических волокон огромно, и они уже обогнали по своему выпуску натуральные волокна. На сегодняшний день на одного жителя нашей планеты в среднем в год приходится более 10 килограмм различных видов текстильных волокон. Что мы видим на этой схеме? Что общее производство химических волокон 29 плюс 37 уже составляет 66%, то есть более чем все натуральные волокна. И выпускается это волокно в виде штапельного волокна и в виде комплексных химических нитей. Если же рассмотреть, какого волокна больше, то здесь первое место, несомненно, принадлежит полиэфирным или полиэстерным волокнам. Они составляют целых 72% среди всех химических волокон. Представляете, то есть почти 3/4 это только полиэфирное волокно. Если же мы возьмем волокна, которые используются для пряжи, как натуральные и химические, то здесь полиэфирные волокна занимают второе место, а в целом все химические волокна составляют почти половину от волокон, используемых для пряжи. Вдумайтесь в эти цифры, то есть без химических волокон на сегодняшний день уже текстильная промышленность, нельзя ее представить. Так получилось, что при развале Советского Союза большая часть предприятий по выпуску химических волокон оказалась на территории Беларуси. И сегодня Беларусь занимает первое место среди стран СНГ по выпуску химических волокон. Почему так получилось? Дело в том, что те, кто помнит немножко историю, знают, что в разных республиках Советского Союза была специализация на различные предприятия. Где-то выпускали зонтики, где-то автомобили. Ну и так получилось в силу разных экономических причин, что в Беларуси производили химические волокна. И незадолго до развала Советского Союза в 1991 году были введены в эксплуатацию крупнейшие предприятия по выпуску химических волокон, которые после развала, соответственно, остались и в Республике Беларусь. Что это за предприятие? Это Могилев химволокно, выпускает полиэфирные нити. Светлогорск химволокно выпускает полиэфирные нити, а также некоторые специфические виды химических нитей, такие как арселон или углеродное волокно. Нафтан, город Новополоцк, где выпускается акрил или пан или нейтроновое волокно. Гродно-Азот, где выпускаются полиамидные комплексные нити. И полостекловолокно, где выпускаются стеклонити. Вот такое большое количество предприятий по выпуску химических волокон на одну небольшую страну. Все химические волокна делятся на две большие группы. Это органические и неорганические. И те, и другие волокна получают из природных и синтетических высокомолекулярных соединений. Что же представляют себя неорганические и органические волокна? Давайте посмотрим. Итак, неорганические. Что это за волокна? Это волокна
составе которых есть химические элементы, кроме соединения углерода. В первую очередь к неорганическим волокнам относится стекловолокно. Мы сегодня не будем говорить о назначении каждого из этих волокон, потому что, я думаю, каждому из них мы посвятим отдельный ролик. Кроме стекловолокна, к неорганическим волокнам относятся стальные волокна, тоже сейчас широко применяются и на волне инновационных технологий, в том числе для получения антистатического текстиля. Также к неорганическим волокнам относятся углеродные волокна, используются в качестве композиционных материалов, например, при производстве панелей для автомобилей, для различных деталей, крыльев, дверей и так далее. Органические волокна делятся на две большие группы. Это волокна синтетические и волокна искусственные. Органические волокна получаются из природных полимеров, те, которые встречаются в природе, или из полимеров, которые получаются путем нефтепереработки. Они состоят из атомов углерода, молекулярные цепи, или из атомов углерода с другими элементами. Итак, в зависимости от того, из каких полимеров, они делятся на синтетические, полученные из продуктов нефтепереработки. Это самая большая группа химических волокон, многотоннажная. Или из волокон природных, из природных полимеров, в основном из целлюлозы древесины. Наиболее известным представителем таких волокон является, например, вискозное волокно. Итак, искусственное волокно. Искусственные волокна. Они бывают гидроцеллюлозные, ацетатные и белковые волокна, также альгинатные. Главным сырьем, как я сказал, является целлюлоза древесина. Древесина может быть любая. Хвойные породы, эвкалипты и бамбук, о чем тоже у нас была отдельная передача. Наиболее известные представители. Вискоза, модальное волокно, является модификацией вискозного. Волокно лиоцелл, ацетатные волокна, медно-аммиачные. Здесь на слайде мы видим блузки женские из вискозного волокна. Здесь мы видим полимер для получения резиновых волокон из сока дерева гевеи. Так получался натуральный каучук. Сейчас уже есть синтетический каучук, но в том числе не утратил своего значения и натуральный. Из него получают резиновые волокна. Есть еще волокна альгинатные. Их получают из морских водорослей. Тоже природный полимер из них получается и тоже относится к искусственным волокнам. Вторая группа, как я сказал, наиболее многотоннажные волокна, это волокна синтетические. Получаются из продуктов нефтепереработки, из низкомолекулярных веществ. Капролактам, акрилонитрил, полипропилен и другие. Таких волокон в мире выпускается больше всего. Это полиэфирные, полиамидные, панволокна, полипропиленовые, эластановые и так далее. Все это продукты нефтепереработки. Без нефти такие волокна получить невозможно. Их используют для производства текстильных изделий, для технического текстиля, для одежного текстиля и так далее. Бронежилеты, спортивная одежда, канаты, веревки, шнуры, тросы – это все синтетические волокна. Синтетические волокна также можно разделить на карбо- и гетероцепные. Что это значит? Карбоцепные волокна, их молекулярная цепочка состоит только из атомов углерода. К таким волокнам относятся панволокно, нейтрон или акрил, и полиолефиновые волокна, такие как полипропилен. В гетероцепных волокнах, кроме атомов углерода, могут быть различные заместители, такие как нейтрон, фтор, азот, фтор или другие. Это наиболее, опять же, многотоннажные волокна, к ним относятся полиэфирные и полиамидные. А зарубежная классификация химических волокон в принципе не очень сильно отличается от нашей отечественной. Мы видим те же самые группы. Неорганические, органические, гетероцепные, искусственные волокна мы видим растительного происхождения, животного происхождения. Это зииновые волокна, казеиновые волокна, которые получены белковые волокна из молочной кислоты.
Вот. Или волокна целлюлозные, про которые мы говорили, в том числе и сейчас опять начало развиваться производство медно-аммиачных волокон. Это был краткий экскурс в классификацию химических волокон для того, чтобы дальше мы могли говорить о тех или других волокнах более предметно. Спасибо вам за внимание. Всего хорошего.